Я решила продолжить свою традицию прошлогоднюю и продолжать посиделки у камина и разбавлять свои домашние влоги какими-то разговорами, какими-то болталками на актуальные темы, на темы, которые меня волнуют. И хотелось бы иметь обратную связь от моих подписчиков, какая бы тема вас интересовала больше, что бы вы хотели, чтобы мы с вами обсудили. Сегодня мне хотелось бы обсудить одну тему, такую как пенсия, ранний выход на пенсию, как готовиться к пенсии. Уже прошли дебаты о том, что повышается пенсионный возраст в России, и во многих других странах пенсионный возраст увеличивается. Например, в Норвегии пенсионный возраст 67 лет. Это пенсия по старости. Трудовая пенсия может быть и раньше, если вы выработали стаж около 40 лет. Но в основном те, кто приехал сюда, в Норвегию, и не вырабатывают такой огромный стаж, и поэтому пенсия по старости в Норвегии в 67 лет. В Финляндии пенсия по старости в 65 лет. В России пенсия по старости, вы уже знаете, что тоже изменились, возраст изменился, и прогнозы от экономистов не очень утешительные. Я в последнее время задумалась над тем, что же делать. А делать вот что нужно. Сейчас во всем мире, кстати, многие об этом думают, что нужно меньше потреблять. Если мы будем меньше потреблять, то у нас будет и меньше расходов. А бюджет составляется на человека, на семью независимо. Берется весь доход и делится на 3 части. 1/3 часть оплата жилья, 1/3 часть оплата на питание, 1/3 часть прочее. Туда входят и счета, туда входит одежда, туда входит проезд, транспортные услуги, автомобиль, кто имеет, расходы на это, медицинское обслуживание. Ну и последние 10% на откладывание, так называемого подушки безопасности. На жилью самая большая часть оплаты, у кого-то, может быть, это будет 50%. Но факт тот, что потреблять нужно меньше и иметь хоть какую-то сумму на то, чтобы инвестировать и откладывать. Народ финансово не очень грамотный в России, не доверяют банкам, не доверяют покупать какие-то инвестиционные бумаги, например, как облигации, например, акции. Но те, кто молодежь более подкована, уже заинтересовались этим, и в России очень популярно инвестировать сейчас деньги. Государство дало возможность открыть индивидуальный инвестиционный счет с брокерским обслуживанием, куда многие перечисляют деньги, покупают ценные бумаги и живут на дивиденды. Можно начинать буквально с копеек, с малых сумм, и это вам будет хорошим подспорьем, если это будет пополняться и вырастет к тому периоду, когда вам нужно идти на пенсию. И по всему миру сейчас началось такое движение, которое называется FIRE – Financial Independent Retire Early, то есть финансовая независимость и ранний уход на пенсию. Много статей можно почитать на эту тему в интернете. И многие люди не хотят работать и на наемной работе и ходить на физическую изматывающую работу наемную. Многие задумались об этом, что жизнь коротка, и начали отказываться от культа потребления, даже стали откладывать 70% своих доходов на то, чтобы инвестировать в будущую пенсию. Очень много литературы сейчас вышло на эту тему, и многие стремятся, особенно это в Америке, развито движение у них. Вот такое краткое обсуждение было. Кому было интересно, пишите в комментарии, подписывайтесь на мой канал. Я буду продолжать видео на такие темы, и посиделки у камина разгорелся, кстати, будет продолжаться. Всем спасибо за внимание. Теплой осени. У кого уже наступила зима. Зима мягкой зимы. Всего доброго, до свидания. С вами была Лора.